Вибач, дорога так пізно набираю, але що робити з цим мені не знаю, закохалася у його темні очі, знов пишу пісень посере. И с тех пор Ан... Вы не верите в Бога? Анна такая же импульсивная, хотя при первом знакомстве это не чувствуется. Только на второй день замечаешь. Вот она в Бога верит. И знаешь почему? В детстве она ходила в приходскую школу для девочек. И свои неполные десять люто ненавидела монашек, как умеют только дети. Однажды нашла туда, не выучив молитв, был 1944. И какой-то самолет по ошибке сбросил бомбу на город. Прямиком на трапезную Девы Марии. Никто не спасся. И с тех пор Анна поверила в Бога. Пойди докажи.